Тем временем подполковник внутренней службы, заместитель начальника службы пожаротушения и проведения аварийно-спасательных работ Главного управления МЧС России по Севастополю Богдан Храпач завершил свой трудовой путь. На пенсию огнеборца проводили по давней пожарной традиции. Как сообщают в ведомстве, за годы службы Богдан Храпач был задействован в тушении более 2500 пожаров и спас более сотни жизней. За самоотверженную работу и профессионализм огнеборец награжден не только ведомственной, но и государственной медалью за отвагу на пожаре. Безусловно, буду первый пожар вспоминать, буду вспоминать самый грязный пожар. Первый пожар это был город Судак. Это мы тушили ларек, и я тогда был удивлен, что мы должны заходить в огонь, забирать оттуда газовый баллон, который горит, и его тушить. Это первый мой такой был опыт с газовыми баллонами горящими в руках пожарного. Затем был самый грязный пожар. Это мы тушили склад переработки покрышек. Грязнее мы, наверное, еще не были. Мы с ними справлялись 10 часов. После этого пожара было грязное абсолютно все. А вот Севастополь будет помнить самоотверженную работу пожарного в мае 2019-го. Тогда огонь охватил здание дельфинария. Сильнейшее задымление угрожало жизни морских млекопитающих. Из-за пожара крыша здания начала плавиться. Раскаленный пластик капал в бассейн с дельфинами. 2 морских млекопитающих, каждый из которых весил около 400 килограммов, пожарные на тентах вручную вынесли в безопасное место. Несмотря на все трудности, о своей работе Богдан Храпач говорит лишь трогательными и добрыми словами. Большую часть жизни я провел в пожарной охране. В ней я с 16 лет, а в пожарной охране провел 20. Итого мне 37. То есть большая часть жизни была здесь. Очень много связано. Прям вот голос дрожит, вот кусочек себя здесь оставил я.